тебе расскажут про мои вписки неправильные, про кучу сук грязных, напаленных в платьях. Будут говорить про ночи бессонные, про лед, который таял, и про слова ненужные, те, что остались в тайне. Забивая свою голову разными мыслями, поток ненужной информации скоро выстрелит, и так противно вспоминать ту суку грустную, что засыпала на моем плече на той хуевой тусе. Стыдно вспоминать, но мне есть что вспомнить. Я добра тебе желал и с грустным ебалом спал на стуле. Пульс бьется так дико, что аж страшно. Помню, мурашило затылок, не мелват и безбашенный в кашу. Это недоброе утро, не знаю, куда деться. Одеться, уйти отсюда, уйти от депрессии. Немало песен написал, как было весело, а ты мне соль на раны сыпишь со своим хуевым детством. Ты не вникай в мои подробности, парень. Это притоны и бани, это любовь на ночь для ненормальных. Меняя себя, но меняя в деталях. Она не знала, чем закончится, когда он взял ее за талию. Далее все по старинке, наркотики, палево. Она кусала губы, нервно затаив дыхание, и сотни раз говорила себе: стоп, хватит. И покатал лед, она замерзала в кровати.